утихала, лишь капала вода с дерев. Кое-где потоки меж холмов струею мутную бежали и в терек с брызгами впадали. Черкесов в темном поле нет, и тучи брось уж разбегают, и кое-где звездочки мелькают, проглянет скоро лунный свет. И вот над ним луна золотая на легком облаке всплыла, и верх небесного стекла по сводам голубым играя блестящий шар свой провела. Покрылись пеленой серебристой холмы, леса и луг с рекой. Но кто печальную с тобой идет один, тропы гористой? Она с кинжалом и белой. Зачем же ей кинжал булатный? Уже идет на подвиг кратный? Уже идет на тайный бой? Ах, нет! Наполнена волнений, печальных дум и размышлений, к пещере подошла она. И в глубине пещеры тесной садятся. Долго они там не смели увидать слова. Вдруг дева шагом осторожным к нему вздохнувши подошла и, руку взяв с приветом нежным, с горячим чувством, но мятежным, слова печально начала. Ах, русский, русский, что с тобой? За что ты жалостью немой печален, хладен, молчалив на мой отчаянный призыв? Еще имеешь в свете друга, еще не все ты потерял. Готова я часы досуга с тобой делить. Но ты сказал, что любишь русский, ты другую. Ее бежит за мной тень. И вот об чем и ночь, и день я плачу. Вот об чем тоскую. Забудь ее. Готова я бежать с тобой на край вселенной. Забудь ее. Люби меня, твоей подругой неизменной. Но пленник сердца своего не мог открыть тоске глубокой. И слезы девы черноокой души не трогали его. Так, русский, ты спасен. Но прежде скажи, не жить и умереть? Скажи, забыть ли о надежде и слезы эти утереть? Тут вдруг поднялся он, блеснули его прелестные глаза, и слезы крупные мелькнули на них, как светлая роса. Ах, нет, оставь восторг свой нежный, спасти меня не мстись надеждой, мне будет гробом эта степь. Не на остатках славных браных, а на костях моих изгнанных заржавит тягостная цель. Он замолчал, она рыдала, но ободрилась, тихо встала, взяла пилу одной рукой, кинжал другой подавала. И вот под острую пилой скрипит железо, опадает блистая цепь и чуть звенит. Она его приподнимает и так, рыдая, говорит. Да, пленник, ты меня забудешь, прости, прости же навсегда, прости навек. Как счастлив будешь, ах, вспомни ты мои слова. Быть может, уж могилой желание скрыто буду я. Быть может, скажешь, что уныла, она любила и меня. И девы бледные ланиты, почти потухшие глаза, смущенный лик тоской убитой не освежит одна слеза. И только рвутся вопли муки, она берет его за руки и в поле.